Проще говоря. На днях практически сложил полномочия второй человек в парламенте Республики Коми. Первый заместитель председателя Государственного совета Александр Макаренко написал заявление об уходе с должности в связи с выходом на пенсию. Пока он уходит в отпуск, а с 20 июня увольняется. Решение будет принято, вероятно, на первой июньской сессии. Ранее Александр Петрович добровольно сложил полномочия руководителя фракции «Единой России». На данный момент поставленные передо мной задачи, я считаю, выполнены. Честно сказать, я давно уже прошусь на пенсию. Поэтому я прошу рассмотреть мое предложение, тем более, что у нас достойных кандидатов много. Недавно избранный секретарь Коми регионального отделения партии Наталья Михальченкова заметила. Александр Петрович, я готова высказать вам слова благодарности. Благодаря руководству Александра Макаренко фракции принимались непростые консолидированные решения, что позволило сохранить эффективные традиции организации фракционной деятельности в Госсовете. Руководить фракцией на общественных началах будет недавно избранный в депутаты директор Сыктывкарского ЛВЗ Сергей Усачев. Многие депутаты выразили сожаление в связи с таким решением, пожалуй, самого опытного из своих коллег. И их можно понять. Александр Петрович является очень опытным политиком, к чьим советам я нередко прислушивался. Когда я пришел в Госсовет, я был еще зеленым парламентарием. Многое предстояло узнать, во многом разобраться. И в этом по-отечески мне помогал Александр Петрович, выступая в роли наставника, посвящая меня в тонкости и особенности депутатской деятельности, в вопросы новых для меня компетенций. И я очень благодарен ему за помощь и участие. За плечами Александра Петровича большой опыт. Служба в милиции, предпринимательство, руководство Ухтой. Многолетний стаж депутата парламента. И все это в самые непростые для республики и страны годы. Немногие политики могут похвастаться такой безупречной репутацией. Нет, небольшие шалости были. Нарушал правила рыболовства. Но, будучи главой города, жестко спорил с самим Лукойлом насчет налогов. Доходил до Конституционного суда. И в Госсовете был своего рода третейским судьей в конфликтах самого разного толка. Считается, что Госсовет не место для дискуссий. На самом деле это не так. Только непосвященный может думать, будто там совсем уж медом намазано. Такое впечатление может сложиться ввиду дружного голосования на скоротечных сессиях. Но основная работа проходит во фракциях и в комитетах. Сессия только вершина айсберга. Довольно сложные, почти ежедневные компромиссы – удел политика. Одна пенсионная реформа чего стоила? Да и стоит. А мусорная? Поэтому по-настоящему авторитетный депутат – ценность. Тут самое время вспомнить одного из самых влиятельных законодателей республики. 20 февраля исполнилось бы 75 лет Ивану Егоровичу Кулакову. Он умер в 2005 году. Умер на посту председателя Государственного совета Республики Коми. Собственно, на этой должности он отработал всего 2 года. Но до этого пару десятков лет входил в число самых уважаемых политиков и руководителей нашего региона. Именно ему принадлежит главная заслуга в увековечении памяти репрессированных. Он и сам был из такой семьи. В издании уникального мартиролога «Покаяние» Иван Егорович принимал самое деятельное участие. Поэтому помянуть большого Ивана собралась вся элита республики. Государственный совет должен быть квалифицированным, грамотным, не угодничать по любому поводу перед правительством и главой, но и не уходить в оппозицию, не ставить вопрос, кто важнее, глава или Госсовет. Потому что исполнительная и законодательная власть должны быть единомышленниками. Тратить время и силы на выяснение отношений безнравственно. Преемственность поколений – штука важная. Остается надеяться, что эта традиция не слишком сильно пострадает с формальной отставкой Александра Макаренко. Депутатом-то он остается.